Всем привет! Мы приехали в торговый центр Авиапарк. Идем сейчас в Кидзанию. Давно хотели повезти детей, чтобы они поиграли. Ну, Керри-то была несколько раз уже, а вот Лера в первый раз. И Керри обещала, что будет помогать ей. И говорит, что будет круто. А мне нравится вот этот аквариум. Такой огромный, в первый раз такой вижу. Конь парящий, да? Ага. Молодцы. Я приблизительно знаю, как устроена Кидзания. Я изучала этот вопрос пару лет назад. И вот это аэропорт. Здесь, собственно, сам самолет. И видите, все в точности, как у взрослых. Но только это все для детей. Вот наши билеты. Баскин Роббинс. Сейчас мы выбираем, куда нам пойти. Какую-нибудь профессию интересную. Не поверите, но мы уже стоим здесь около часа. И дети только вот зашли, но еще не прошли профессию, а это наша самая первая. И, скорее всего, ну да, 50 минут прошло. Молодец, давай, цепляйся. Лера, цепляйся, давай. Ага, ножку, ножку, молодец. Давай, давай, давай. Наверх смотри. Куда дальше? Наверху смотри, куда дальше. Давай, давай, давай. Лера, прыгай. Давай, прыгай. Опа. Мы теперь хотим пройти полицейских. Сзади нас университет Кидзания, но туда никто не хочет идти. А здесь у нас очередь откроется через 10 минут. Что, мне тоже, что ли, зайти? Давай. Как это называется? Сергей, камера? Камера для преступника. Да. Обезьянник. А что ты села так, как будто я тебя фоткаю? Мы пришли сюда, чтобы детей вообще-то поснимать. А здесь, оказывается, стекло. И ничего не слышно. Да, кстати. Прям натуральная камера. Лера в шоке. Давай, теперь выходим из камеры. Так, теперь как выйти? Вот это? Да. Ну что, а куда идете? На задание? Мы идем следом за ними. Мне самой интересно, что они будут делать. На платный мастер-класс. Дети будут готовить бургеры, и мы вместе с ними также заказали. Будем сейчас все вместе кушать. Пока еще очередь наша не подошла, мы сидим и ждем. Мы хотим рассказать вам одну историю, которая сейчас с нами приключилась. В общем, инструктор, которая проводила полицейская, короче, до этого, которая была, она была очень груба с детьми. Девочка маленькая должна была заполнять там что-то. И она говорит, девочка сразу не поняла, а полицейская это говорит, пиши минус, минус пиши. Она раз не поймет, смотрит на нее. Я сказала, пиши минус. Что такая грубая она была. При том, что девочка маленькая, она, возможно, даже не знает, что такое плюс-минус. Она младше наших даже. Может, да. Зачем так пить, я подумала. Я хотела еще к ней подойти, потом думаю, ну ладно, не буду нарываться на конфликт. Но детей ситуация, жалко, да. Да, детей жалко, ситуация крайне неприятная. Девочки зашли делать бургеры. Наконец-то. Есть охота. Да, не говори мне. Пока в очереди сидишь. Ну.
бургеры уже готовы, девочки кушают. Вот, кстати, у Леры это просто кошелечек. Здесь ее имя и надпись. Кай, меня зовут Лера Пак. А, и здесь Лерины деньги, вот. Как-то они называются. Кидзы, да, называются они? Это местная валюта. При посещении дают 50 вот таких кидзов, которые потом можно будет тратить. Ну и, конечно же, на какие-то профессии можно идти и зарабатывать. Вот, например, они сходили в полицию и там получили 5, по-моему, да, 5 кидзов. Ну, наконец-то наш заказ приготовился. И вот так выглядит бургер. Он черного цвета, почему-то уже разрезанный, очень маленький. А ты что смеешься? То, что я злая? Чтобы удобно было есть, но так неудобно. Обычно разрезают некоторые бургеры, чтобы удобно было есть, но не во всех. Но это не всегда удобно. Если неправильно собраны, все развалится. Да, вообще неудобно. Как будто бы это просроченные, что ли, не знаю. И вот мы взяли... Еще взяли напитки. Просто я еще хотела вам сказать, здесь очень дорого. Вот этот напиток стоит 150 рублей. Вот этот бургер стоит маленький 340 рублей. Картошка фри 140. Короче, у нас все это вместе с мастер-классом обошлось 2 косаря. Чуть больше даже. Ты что смеешься? Я просто, мы столько ждали, столько это. Мы здесь только в основном сидим и ждем. Больше ничего. Да, я и говорю, мы кучу бабла отвалили. В итоге мы только сидим и ждем. Уже время сейчас сколько? Я смотрю сюда, у меня нет часов. Уже где-то 7 час. Уже больше 2 часов здесь, а всего 2 прошли. 2 профессии, да. Теперь дети пошли в ветеринарную клинику. Будут лечить кошечку. Или собачку, не знаю. Радиостанция Европа Плюс. Я бы тоже хотела пойти. В детстве я хотела быть радиоведущей. Но сюда наших детей не пустят. Здесь от 7 лет нужно уметь читать здесь. Поэтому наши дети еще маленькие. А меня тоже не пустят, потому что я уже слишком старая для этого. Теперь будем проходить пожарных. Отлично, всех встаем. Положили руки вперед, на соседу спереди, на плечи спереди. И первое, на плечи кладу. На плечи кладем. И Один, два, три. Быстрее надеваем. А чтобы получилось нам. И причине небезопасности. Правда, длинная, не Давай, Керри, зажигает. без музыки. Через 15 минут начнется набор, и мы пойдем проходить Почту России. Будем почтальонами. Ну как, Лер, тебе понравилось? Да. Встаем с вами полным кругом, еще раз проверим, как вы у нас все запомнили. Скажите, могу ли я отправить мороженое? Нет. А фейерверк? Нет. А с фейерверком что случится? Нет. Взорвется, правда? Конечно. А телевизор? Нет.
А вы кто? А кем вы работаете? Почта. Почта России. И что вы мне принесли? Посылку. Давайте. Ой, это было я ждала. Ну, есть мне кисти привезли домой для макияжа. Давайте 5 Зию. Где вы работаете? Так, это мне? Да. Занкию, спасибо большое. Зию. Зашли в отдельную детскую комнату. Здесь смотрите, как все интересно. Очень красочно. Это комната матери и ребенка. Телевизор тут есть, туалет. А вот здесь кухня. Сидим, ждем. Девочки ушли бортпроводниками работать. Сейчас нас тоже позовут. И мы будем сидеть уже в самолете. А девочки будут нас обслуживать. Ну, что они там будут делать? Приносить напитки, да? Напитки, еду приносить, да? А напитки настоящие будут, а то и пить? Нет, нет? Пустые стаканчики. Обидно. Нам разрешили зайти в кабину пилота. И вот девочки довольные. Настоящий списанный Ил-154М, который возил наших космонавтов. А вот такой здесь вид. Вы поняли, да, что это за самолет? Тот самый, который находится при входе. Это, в общем, настоящий, оказывается, самолет, просто списанный. Дети пошли в детский мир. Мы хотели туда с ними пойти, но нас выгнали, сказали, что взрослым нельзя. И вот такой здесь у них... Да, и вот здесь у них есть, значит, альбом для рисования, ну, всякая такая фигня. И стоит это очень дорого относительно, потому что это все... Целый день мы работали, чтобы купить какую-то шариковую ручку, блин. Я так и знала, что нам продадут какую-нибудь фигню. Новогодняя шапка. Но зачем она нам нужна сейчас? Ни к селу, ни к городу вообще. Сейчас мы сидим в очереди на скорую помощь. Точнее, не очередь, а сейчас закончится перерыв, и мы пойдем. И это будет уже наш последний поход, а потом уже здание закрывается. Она еще и маленькая, смотри. Бестолковая. А, прическу? Нет, нет, нет. Будем нажимать ножом? Нет, конечно, нам нужно аккуратно. Мы уже вышли из Кидзани и теперь поедем домой. Очень все устали, и у меня такое чувство какое-то не совсем приятное. Может, потому что сервис был не очень, а может, потому что... Не знаю, в общем. Не понравилось мне то, что продают в этом детском мире. Половины из этого нет в наличии. Ну, короче, ладно. Сходили и ладно, да? Все устали, так что будем на этом видео заканчивать. Если оно вам понравилось, то ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Увидимся с вами уже в следующем видео. Всем пока-пока!